Итак, добрый день. Если вы делаете монтаж дымохода и попадаете в перекрытие в балку, то можно обойти ее вот таким элементом. Монолитным элементом дымохода под 45 градусов. Смещение центра дымохода в сторону. Можем изготовить по вашему заказу индивидуально для каждого заказчика. В том числе утепленный вариант. Вот берем уже готовый 45-й отвод, это внутренняя часть. Сейчас мы будем изготавливать кожух внешний, чтобы потом его утеплить. Смотрим, как это делается с помощью сварки на станке. Продолжаем изготавливать элемент смещения центра дымохода с помощью контактной сварки. Вот изготавливается кожух со смещенным центром. Все это потом будет утепляться базальтоволокном, что соответствует пожарным нормам. Базальтоволокно под названием базальтин. Можете посмотреть в Яндексе свойства этого материала. Поехали. Вот так аккуратно сваривается шов. Который держит нагрузку. Все получается красиво, аккуратно. Вот так сварка выглядит внутри. Сварка. Следующая ответная часть. Стакан. Монтируется. Делается примыкание. Сейчас мы его зафиксируем сначала. Вот получается уже элемент дымохода под названием утка. Фиксируется верхняя часть. Еще фиксируется, чтобы не нарушить геометрию. Все, вот он, практически готовый элемент для утепления. Двухконтурный отвод 45 градусов со смещением центра из нержавеющей стали толщиной 1 мм. Кожух, соответственно, изготавливается из нержавейки 0,5 мм. Так, все, практически готов. Кожух. Все, вот он, готовый кожух. Так, все, смотрим. Смотрим, что получилось. Получился элемент дымохода или утка. Отвод под 45 градусов. Можно его удлинять, делать разных размеров. Монолитный элемент чем полезен? Что у него нет стыков лишних соединений. Все. Смещение затрудняет. В итоге получаем вот готовую продукцию, готовый элемент. Остается только утеплить. Вот сюда внутрь заложить базальтовое волокно. Получается монолитный отвод 45 градусов. Еще в простонародье называется утка под 45 градусов. Пожалуйста, оставляйте комментарии, заказы. Ссылка на сайт в описании видео. Спасибо большое.